Крышу сняли, да у вот нас что? при Украине такого а не было. Сняли полили, кусок, застелили, здесь сняли пали. крышу, ливень, меня в вот вода я, текла. Царь есть царь. царь есть царь. Я одного не могу понять, почему биться Зачем? по мирным жителям, что мирные жители сделали, вообще что происходит, а да когда же это все закончится, когда это все просто закончится и будет мир просто мир. Да не надо из Харькова устраивать, второй Грозный. взяти його в кольцо і устроїти блокаду. Ось ця росіянка вирішила поскаржитися на життя. Каже, страдають мірні жителі і задається питанням: а коли все це закінчиться? Та такі питання потрібно ставити тому, хто все це почав своєму кривавому диктатору Путіну. Я одного не можу понять. Почему убиться по мирным жителям? Что мирные жители сделали? Вообще что происходит? А да когда же это все закончится? Когда это все просто закончится и будет мир, просто мир... Я не могу. Что за люди там сидят по ту сторону? Котори ціленаправленно по помірним жителям. У вас же такие дети, у вас же такие семьи. Ми же все люди, просто все люди услышьте, установите вы это уже. Господи, пожалуйста. А тим часом інші росіянин вважає, що портрет Путіна на стінах дисциплінує та мотивує працювати на государство. Ось таке воно. рабские мысли тех, кто молча позволил узурповать владу та развести вину а голос при Николае Втором вешали портрет Николая Второго, а уж при Хрущеве, на и Хрущева вешали, и Брежнева, у всех вешали. Царь есть царь, царь есть царь. Ой, это я уж, это для политиков и не для меня. Я не могу ответить на этот вопрос. А как же, наверное, надо, раньше тоже вешали. Раньше тоже все вешали. Другие были, их вешали. И теперь вешаются. Что же делать-то? Вот на этот вопрос не могу сказать. Но, возможно, их обязывают это делать. То есть, опять же, если брать какую-то государственную организацию, там это обязательно. Не знаю. Мне кажется, тоже это ни к чему. Ну, принято, потому что у нас так. Кто у власти, тот того портрета и в кабинетах висит. Они, скорее всего, гордятся своим президентом. А вы бы повесили? Нет. У меня тоже в кабинете висит портрет Путина. Это такой вот, мне кажется, настрой. И не забывать, что мы все-таки работаем на государство, для государства и на наше будущее. Потому что это наш президент. Я думаю, да, он дисциплинирует. И то есть этим самым показывает, что и мы, как руководители, тоже любим дисциплину. Так принято, наверное, сейчас уже вот как пошло, это что были портреты Ленина, но, Сталина. Но это не только, это пошло. Традиция еще, больше даже я бы сказала. Тради, традиция шла же еще от царей. Во да. всех кабинетах всегда висели портреты царей. Может быть с этого и сейчас до сих пор и тянется это. Привычка? Да просто жить надо нормально. Не надо не не надо вешать никаких портретов. Портрет в кабинете он ничего не решает. Это мне кажется каким-то лицемерием. Тим часом у тимчасово окупованому Маріуполі діти і пенсіонери виживають у будинках без газу, без даху і без вікон через корумповану російську владу, яка пиляє бюджети, не робить обіцяний ремонт уже другий рік. Відеозвернення розлетілося місцевими пабліками в надії на допомогу, але вони забули, що тому ж. Злочинцю Денису Пушиліну просто начхати на реальні проблеми. А головне зробити красиву картинку для своєї пропаганди. Квартири у нас роз'їхалися та після ремонту. Ані роз'їжджаються. За трапа єси вообще з мовчу. Ані заходіш і не небо узло забіщає сп'ятні пані. Скажите, не у нас раз, у нас нету, в вот, мае, потом июля ходила, потом сентябрь сдадут, и прокуратуру потом декабрь. Письма. И так вот уже скоро будет и по два года. В в скоро два года, как они нам обещают. Я писала, у меня есть ответы, чтобы пришли, что на телефоне и этому Маргуну нашему, и в рай администрацию, и в министерство единого строительства в Москву. И опять... До Путина послала, пришел ответ, что ваше письмо зарегистрировано, ждите ответ, направлено в министерство опять. А что Но... это мы все по фене, да. Александр Анатольевич? А по фене. Это чёрный. Чёрный. Крыш, Крышу сняли, да, у нас а при Украине такого не было, сняли кусок, застелили, а здесь вот сняли смотри. крышу, ливень, у меня вот шифонеров вода селила. текла, потом. то что не сгорело, не задымилось, у меня вода текла с а во втором подъезде, когда они разбивали стены и потолки, по всем целые целые стены потрескались и трещины насквозь. А теперь они заморозили, и неизвестно, когда будет продолжение. Здесь это они поставили маркеры, чтобы наблюдать, идут трещины дальше или нет. пошли. И вот маркер целый. Ну, смотрите, расходится дом или нет. И вот маркер 13 марта. Сегодня уже 12 мая. Все, дом заморозили. Что хочешь, то и делай. На этой стороне нет газа. Вот здесь нет газа. На шестом этаже два маленьких детей, 11 8 лет. На восьмом этаже в двух комнатах, и там сколько лет вашему? 9 месяцев. 9 месяцев, а второго 3 года. Тут нет газа, платежки приносят за газ, понимаете? Не за реплиния, за реплиния лоджи не поставили. Горела, лоджи не поставили. А спали одетые. А Дети раз тоже приходят. Было холодно, все нет. одеты под одеялами. Что это такое? Вот здесь вообще ничего нет. Работы просто остановили, ничего вам не говорили, что... А, вы говорили финансирование. Вы зарплаты не дают. Ага. Пока, пока за февраль, март и апрель не оплатят, никто приступать к работе не будет. Что вот такое ей можно снимать квартиру на одну пенсию, еще двое малолетних детей. А пункт временного размещения вас не определяли, вы заявку не подавали. Ну как? ну же когда я пишу э, по всяким инстанциям, пишу адрес, ну, где я э, это живу. Зирка, вот, зирка. Улиця Тапаліна, дроб дом восім, дроб три. А ось і Гауляйтерка, яка вирішила розповісти головному кремлівському пропагандисту про плани, які парадують жителі окупованого Якимівського району Запорізької області. Здравствуйте. Юлия, Это глава приема. Акимовского муниципального округа. Здравствуйте. Юлия, на такую большую должность. Спортсменка? Ну, биатлонистка в прошлом. Да, вот. Ну, я... Так да, что 20... и стреляете. Ну да, могу. С 22 -го года я на территории. Вот, правительство и... Запорожской области. Возглавляла... А сама Со... Москва. Малая родина была в Саратовской области, а так из Москвы. Вот, возглавляла два и создавала два министерства. У вас э, репортаж обо мне был, когда у нас Константиновский мост подорвали. На вашем канале э, вещал. То есть, О, я, есть в рамках министерства строительства и министерства транспорта нам не было. А потом, после территориального деления, когда подорвали главу, бывшего здесь губернатор меня на район поставил. Ну хорошо, нормально год. Вот я уже здесь в качестве главы. В этом году у меня идея такая: мини парк патриот сделать. Договорились, военная полиция нам 4 единицы техники сейчас наши восстановят. Да-да, восстановит, поставим для жителей будет вообще очень значимо. А ми ж все бачимо, і всі ось ці обличчя, прізвища обов'язково фіксуємо для того, щоб вони згодом понесли е, покарання. Тим часом пропагандисти пропонують взяти Харків у кільце і влаштувати «Второй Грозний, не звертаючи увагу на жертви серед мирного населення. Просто стерти місто з лиця землі. Маленьке замічання. Давайте да не надо із Харкова устраивать «Второй Грозний. Надо взять його в кальцу і устроїть блокаду. Не надо вести улик, втягиваться в уличные бои, боже мой. Александр Николаевич, ну тогда мы рискуем получить э, видеокадры э, тех мирных жителей, которые не успели оттуда выйти, и которых украинская армия не будет оттуда выпускать. Слушай, ну у нас Страдали это было еще уже. детей, Вань, Вань, стариков Вань, и так Вань, тогда, это да. было все. На зов стали это было, и чего? Это помешало нам Кхм. освободить ну, этот... Ну, масштаб, и, имеется, масштабы, и, не, этот... Ну, масштаб, масштабы, имеет, масштабы, и, масштабы и, Мариуполя, и, масштабы Харьковской Парадоксально, але до початку війни ті ж пропагандисти розповідали, що в Харкові, як і на Донбасі, місцеве населення чекає на прихід рускава міра, і воювати за нього не буде потрібно, адже руську армію будуть зустрічати з цитамі і благодаріть за свабіння. А тепер Харків разом з усіма його жителями пропонують знищити. Адже розуміють, що приєднати цю територію ніколи не вийде, адже харків'яни їх тепер просто всіх ненавидять і більше ніколи не захочуть мати просто нічого спільного з Росією. Друзі, на цьому все обов'язково напишіть ваш коментар, поставте лайк, підпишіться на наш канал, і чекайте на наступний випуск.